как педагога, я не против ношения платка. Я не люблю слово хиджаб, ношение джолук. Это издревле у нас было, и думаю, оно должно присутствовать всегда, именно как национальная атрибутика. Но я против того, чтобы в школе девочки носили платки. Этот вопрос очень щепетильный, очень сложный и требует индивидуального подхода. Согласно закону об образовании, статья 4, основополагающие принципы образовательного учреждения – это независимость образования от религиозных институтов. Я этому придерживаюсь. Возможно, будут другие толкования, выслушаем. Постановление правительства Кыргызской республики 572 от 2015 года были утверждены, это уже не раз сегодня прозвучало, единые требования к школьной форме. Внешний вид учащегося регламентируется правилами внутреннего распорядка образовательного учреждения, уставом, положением, требованиям и так далее, которые соответствуют характеру светского обучения. И никто не имеет права по мотивам личных убеждений отказываться от правил. Я очень люблю Кадыр Аджи и уважаю, и у него прозвучала такая фраза: ношение платка – это скромность, это чистота и так далее. Но, к сожалению, в жизни это не всегда проявляется. Если в школе наблюдаются такие факты, как девочки, которые носят платки, замешаны в краже, по-вашему, это чистота, уважаемая публика? Если девочки могут вести себя вульгарно, которые носят платок, вызывающую, я считаю, что это тоже не всегда соответствует ношению платка. И еще я согласна с тем, что именно кыргызские женщины одевали на голову платок только тогда, когда они становились женщинами. Девочки носили тюбетеечки и так далее. Но это мое видение, это мой взгляд. Конечно, сейчас вообще все требуют только свои права. А кто будет думать об ответственности? Мне бы тоже хотелось на это обратить внимание. И я согласна с теми перехлестами, когда администрация стоит у входа и не запускает девочек в платках в школу. Это неправильно. Это абсолютно неправильно. Это неправильный путь решения этого вопроса и так далее. И с другой стороны, ну, конечно, я считаю, что это должно решаться на уровне государства. И, конечно, у меня есть различные на это тоже свои мнения. И вот отчасти я согласна с Динарой Ашимовной. Должна быть четкая инструкция. Например, у меня тоже в классе, в школе есть ученицы, которые носят платки. Я уважаю выбор их. Более того, я люблю этих девочек. Они умные, они знают, что хотят, но они вот настолько не соответствуют, допустим, носят, в каком плане не соответствуют. Мне бы хотелось, чтобы они скромненько одели платочек. Вот, например, как сейчас выглядит Динара, как выглядит Юля, как выглядит Элина Марьям, да? Одеть просто, но они носят огромные черные плащи, черные платки, 2 платка надевают на голову. Я говорю, вообще черный наряд одевали кыргызские женщины, когда кто-то умирал. Распускали волосы, одевали черные платки, это некрасиво. Ведь перехлесты существуют везде. И в ношении этого платка, и в требованиях школьной администрации, и в законе, допустим, вот сейчас говорят, что постановление правительства там не требуется. Нет, требуется. Там четко даны какие-то требования. Например, у нас в школе мы требуем только классический стиль одежды. Только классика. Не надо серый, белый или во всех, чтобы все в черный одевали. У меня все. В этом термине светскость. Соответственно, мы